У юных бердянских тяжелоатлетов, воспитанников спортивной школы, появилась хорошая возможность проводить свои тренировки рядом с опытным и известным штангистом Артемом Удачиным. За свою 25-летнюю спортивную карьеру уроженец Мариуполя неоднократно выступал на европейских и мировых чемпионатах и завоевывал призовые места. Также в спортивной карьере Артема есть опыт выступлений на трех Олимпийских играх. А в планах титулованного спортсмена завоевание путевки на следующие летние Олимпийские игры, которые состоятся в 2016 году в Бразилии. На данный момент в связи с непростой политической ситуацией в стране и проведение военных действий в районе Мариуполя, местом тренировок атлет выбрал Бердянск. Сейчас прохожу реабилитацию. Не попал на чемпионат мира, так как была травма плеча, там проблемы с сухожилием. Проходил консультации месяц назад, был в Польше, в Варшаве. Сейчас жду финансирования, поеду долечивать эту травму. В принципе, я тренировки не бросал, делаю те упражнения, которые позволяют, дают возможность. Это пока первое, первоначальное, так как пока я нахожусь дома. Я, мне нет смысла сейчас ехать на сборы. Готовимся мы на сборах, это Чернигов, э, Киев. Позвонил Александру Сергеевичу, большое спасибо. Встретили. Встретили. Хорошо, прекрасно, приятно, Руководство городского дворца спорта и тренер Бердянской Дю США Александр Савон вошли в положение спортсмена и предоставили возможность провести подготовку к важным стартам. Да и само присутствие на тренировках такого известного атлета – хороший стимул для занятий спортом и повышение спортивного мастерства для юных штангистов. Артем Удачин начал заниматься тяжелой атлетикой в 9 лет, 1980 года рождения. В 17 лет впервые стал чемпионом мира среди юниоров. И повторил это еще дважды. В 19 начал участвовать в первых Олимпийских играх. Я его очень давно знаю, когда он еще был юниором. Потом, когда он только начал заниматься, Роман Севасеев уже, уже был чемпионом Спартакада народа СССР. Но тем не менее, Артем быстро вписался в сборную команду национальной по тяжелоатлетике среди взрослых и с Романом Севасеем вместе тренировался. Тренировочный процесс Бердянский станет первым шагом к поставленной задаче – завоевание путевки на Олимпийские игры для Артема Удачина. И хочется надеяться, что украинский тяжелоатлет покажет свои лучшие результаты и добавит в список своих достижений новые победы.